тобой у подножия знаменитой горы и крепости Масада, которую римляне с огромным трудом взяли. Они взяли ее с восточной стороны. Вот это склон вообще неприступный. Видите, вот эта тропинка, ребят, тропинка. По этой тропинке, в принципе, туда доставляли еду на осликах, это до осады. И можно, туристы, вот некоторые не поднимаются по фуникулеру, а вот прям по этой тропинке. Это символ независимости еврейского народа, героическая крепость Масада, которую с трудом удалось взять. Последний оплот борьбы за независимость иудейских войн, которые разрушили римские легионеры. В начале нашей эры, примерно в 20-х годах, здесь засели последние евреи, которые не эмигрировали в страны Европы. А злобные римские легионеры сначала пробовали взять их измором, но не получилось. И после этого они воздвигли орудия и, зайдя с западной стороны, пробив крепостные стены, начали вырываться в эту крепость. А евреи сказали, лучше смерть, чем рабство. И все, в общем, все умерли. Спасибо за внимание.